Электрокамин Майами-Бич от компании Алексбаум. Функциональный электрокамин в стиле барокко. Обрамление имеет большой выдвижной ящик для хранения предметов. Обилие резьбы, витые колонны. Идеально подойдет для гостиной, просторного обеденного зала, холла. Может стать украшением спальни. На обрамлении сохранен естественный рисунок древесных пород. Имитация боковой кирпичной кладки. Работает как в декоративном режиме, так и на обогрев. Функция плавного затухания и разгорания пламени. Двухступенчатая регулировка обогрева. Звуковая имитация потрескивания дров. Электрокамин безопасен для детей. В комплект входит пульт дистанционного управления. Обрамление изготовлено из высококачественного МДФ, покрытого натуральным шпоном. Осуществляется немецкий контроль качества. Цвет розовая вишня.